В старом, полуразвалившемся трейлерном парке на окраине Лич, штат Техас, где ржавые жестяные крыши поблескивали под южным солнцем, жила 12-летняя девочка по имени Софи Лейн. Каждое утро Софи просыпалась в 5 утра. Не для того, чтобы играть в видеоигры или выбирать симпатичные наряды, как многие ее одноклассницы, а чтобы помочь своей маме убирать маленькую пекарню, где они работали на полставки. Ее мама, Джоан, была худой, но крепкой женщиной, которая всегда говорила, чтобы жить с добром, не обязательно быть богатым. У Софи было немного друзей. Ее старая школьная форма, зашитая по швам, и изношенные туфли делали ее легкой мишенью для насмешек в начальной школе Уинслоу. Обычно она сидела на последней парте, тихая, замкнутая, но в ее карих глазах всегда скрывалось что-то глубокое, будто они хранили песни, которые она осмеливалась петь только у себя в голове. Прежде чем мы продолжим следить за невероятным путем Софи, если вы тоже верите, что истинная ценность человека определяется не внешностью или происхождением, а стойкой страстью и упорством, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Давайте вместе делиться такими вдохновляющими историями с другими. А теперь вернемся к рассказу. Ведь впереди нас ждет еще немало удивительного. В одно понедельничное утро голос директора зашипел через громкоговоритель. «Добро пожаловать на неделю талантов. Если кто-то хочет выступить, пожалуйста, запишите свое имя в списке у входа в кабинет до среды». Класс оживился. Некоторые хвастались, что будут танцевать под тик-ток, другие планировали играть на пианино или барабанах. Софи молчала. Но той ночью, после того, как они с мамой перемыли посуду и сели отдохнуть, Софи слушала старую кассету, которую ее мама когда-то записала. Звучали колыбельные песни, записанные много лет назад. Софи взяла карандаш и написала свое имя на маленьком клочке бумаги. Она прошептала: «Я спою ту песню, мам, ту, которую ты пела мне, когда я болела. Скарборо-Фэр». На следующий день она стояла неподвижно перед доской объявлений у школьного офиса. Ее руки дрожали. Список участников уже был длинным, но, глубоко вдохнув, она все же написала свое имя в самом конце. Софи Лейн, вокал. Менее чем через 10 минут по коридору прокатились смешки. Софи записалась на пение? Наверное, это будет комический номер. Может, она будет петь через рисоварку? Софи слышала каждое слово, но не заплакала. Она просто опустила голову и ушла, крепко сжимая в руках маленькую тетрадку, где аккуратным, немного наклонным почерком выписала слова песни. В тот вечер ее мама застала ее за репетицией в комнате. Голос дрожал, но был прозрачен, как весенний ветер. Джоан тихо открыла дверь, ничего не сказала и в конце концов села рядом с дочерью. «Знаешь», — мягко сказала она, — «когда-то и я мечтала стоять на сцене. Но потом бабушка заболела, и мне пришлось бросить школу, чтобы ухаживать за ней. Я ни о чем не жалею. Но если бы я могла увидеть, как ты выходишь сегодня на сцену, это был бы самый прекрасный подарок в моей жизни». Софи подняла глаза, наполненные слезами. «Ты придешь?» Джоан кивнула. «Даже если придется идти пешком». В день репетиции Софи была последней в списке. Музыкальный учитель спросила: «У тебя есть фонограмма?» «Нет, мэм. Я спою акапелла. Вздох». Пара закатываний глаз. Но Софи выпрямилась, закрыла глаза и начала: «Are you going to Scarborough Fair?» Только ее чистый голос. Ни микрофона, ни инструментов, ни софитов. Но уже через несколько секунд в зале повисла тишина. Учитель музыки подняла глаза. Другой преподаватель, наливавший себе кофе, застыл с кружкой в руке. Голос Софи был, как тонкий туман, проникающий в самые закрытые сердца. Когда она закончила, никто не зааплодировал. Не потому, что им не понравилось, а потому, что все забыли, что вообще нужно что-то делать после чего-то настолько настоящего, настолько хрупкого. Только все начиналось. По дороге домой Софи спросила маму: «Мам, а если надо мной будут смеяться, мне стоит остановиться?» Мама улыбнулась и мягко сжала ее руку. «Нет, милая, продолжай петь, потому что миру нужны те голоса, которые еще никто не слышал.
Утром школьный двор Винслоу был переполнен. Флаги и украшения висели вдоль коридоров, а временная сцена в актовом зале была украшена пестрыми шарами. На светящемся экране переливались слова: «Начальная школа Винслоу. Пусть твой свет сияет». Софи Лейн пришла рано. На ней было простое белое платье, единственное, что еще оставалось целым в ее шкафу. Мама тщательно выгладила каждый изгиб. Ее каштановые волосы были аккуратно заплетены в две тонкие косички. Лицо выглядело напряженным, но в глазах светилась решимость. В руках она по-прежнему держала выцветшую тетрадку, где были записаны слова песни. Рядом стояла ее мама, сжимая ее руку. Несмотря на ночную смену в пекарне, она сделала все, чтобы быть рядом. Лицо у нее было бледное от усталости, но глаза светились гордостью. Один за другим выступали ученики. Современный танцевальный номер со сверкающими огнями. Мальчик на электронных барабанах с маленькой колонкой. Девочка в розовом платье пела поп-песни с беспроводным микрофоном. Каждое выступление сопровождалось радостными криками друзей из зала. Софи сидела одна в зоне ожидания. Никто с ней не разговаривал. В ее сторону кидали короткие взгляды, а затем тихо хихикали. Сейчас начнется сказка. Слышала, она будет петь без музыки. Акапелла, прикинь! Наконец прозвучало ее имя. Молодой учитель, ведущий мероприятие, с легкой неуверенностью объявил: «И, наконец, у нас сольное выступление без фонограммы. Она исполнит песню «Скарборо Фэр». Встречайте, Софи Лейн». Несколько рассеянных хлопков. Некоторые ученики достали телефоны, готовые снимать видео ради шутки. Один уже подготовил забавный стикер, чтобы выложить в школьную соцсеть. Софи вышла на сцену. Оттуда она не могла четко разглядеть зрителей. Софиты на сцене слепили глаза, но она знала, что ее мама сидит в третьем ряду у окна, и этого было достаточно, чтобы выпрямиться и глубоко вдохнуть. «Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary and thyme». Ее голос поднялся нежно, словно ветер, скользящий по луговым травам, мягкий, без претензий, но пронзительно искренний. Сначала послышались перешептывания. Кто-то нетерпеливо взглянул на часы, но постепенно весь зал погрузился в тишину. Странная тишина накрыла аудиторию. Не та, что приходит от скуки или равнодушия, а та, что рождается из неподдельного восхищения. Учитель музыки, делавшая записи в блокноте, неожиданно подняла взгляд и отложила ручку. Пожилой мужчина с белыми волосами и очками в золотой оправе медленно снял их и вытер глаза. Каждое слово, которое пела Софи, несло в себе утрату, ночи, наполненные голодом, и несбывшиеся мечты. Без эффектных приемов, без блеска и постановки, просто ребенок, поющий всем сердцем. Когда последний звук стих, зал по-прежнему молчал. 3 секунды. Потом 4. Затем раздались аплодисменты. Негромкие и бурные, а полные уважения. И вдруг один человек поднялся, тот самый пожилой отец. Затем второй. И затем весь зал встал, аплодируя чему-то чистому и настоящему, что только что пронеслось мимо них. Софи стояла, не двигаясь, крепко сжимая край платья, глаза ее блестели, но ни одна слеза не упала. Прожектор освещал ее лицо. Она больше не была бедной девочкой, над которой смеялись. Она была молодой артисткой, живущей своей мечтой. Внизу ее мама медленно поднялась. Одна рука прижата к сердцу, глаза красные от слез, но губы улыбались. После выступления, когда Софи только спустилась со сцены, к ней подошла женщина в белой блузке с бейджиком. «Ты, наверное, Софи, да? Я Клара Йенсен, дирижер городского детского хора. Я была здесь сегодня, потому что выступала моя дочь. Но именно ты заставила меня подойти. Ты не хочешь прийти в нашу студию на прослушивание? У нас есть специальная стипендиальная программа». Софи не знала, что ответить. Она повернулась к маме. Джоан кивнула, глаза блестели. «Иди, милая». Этот голос именно тот, которого ждал мир. В субботу утром Софи Лейн впервые вошла в профессиональную студию звукозаписи. Помещение, стены которого были покрыты акустическими панелями.
а мягкий свет с потолка создавал ощущение волшебства и нереальности. Снаружи по-прежнему шумел трафик делового центра Амарилла, как в любой другой день. Но внутри этой комнаты все будто замерло во времени. Университета при детской хоровой студии, приложив к письму короткую записку: «Эта девочка поет не голосом, она поет душой». Тем временем Клара Йенсен, дирижер, пригласившая Софи, сама встретила Софи и ее маму на автобусной станции. Клара была женщиной лет 50 с мягким голосом и проницательным, наблюдательным взглядом. «Просто представь сегодняшнюю сессию как маленькое приключение», — сказала Клара. «Не волнуйся. Я просто хочу услышать, как ты поешь. Так же, как в тот день». Софи кивнула, крепко прижимая к себе блокнот с текстами песен, как будто он был ее талисманом. На ней была старая белая блузка и аккуратные джинсы. Ни грамма макияжа, никакой особенной подготовки, только она сама, простая и настоящая. Лео, звукорежиссер студии, сидел за стеклом и настраивал микрофон и наушники. У него была щетина с проседью и тихая, сдержанная манера. Человек, который наслушался тысяч голосов. Но когда он увидел, как Софи входит в кабину, он поднял брови. Не от восхищения, а от удивления. «Это и есть та девочка?» — спросил он у Клары через переговорное устройство. «Да. Поверь мне, Лео. Просто дай ей спеть». Софи подошла к микрофону. Он оказался слишком высоким, и Лео опустил его до ее роста. Клара вошла в кабину и мягко положила руку на плечо Софи. «Ты можешь спеть «Скарборо Фэр» или любую другую песню, какую захочешь». Софи посмотрела сквозь толстое стекло на свою маму, та одарила ее мягкой улыбкой. Потом она повернулась к Кларе. «Я спою ту, песню моей мамы, без музыкального сопровождения, только тишина». И голос 12-летней девочки, заполняющей звукоизолированное пространство. «Are you going to Scarborough Fair?» — начала она. Лео сидел неподвижно. Клара скрестила руки на груди, ее взгляд стал мягче. Софи закрыла глаза, и каждое слово лилось, как теплый ветер, пробирающийся в комнату, привыкшую лишь к стерильным записям. Когда песня закончилась, в комнате управления на секунду повисло молчание. Потом Лео потянулся к микрофону. «У тебя не было официального вокального обучения, правда?» «Нет, сэр. Но ты умеешь держать ритм, контролировать дыхание и передавать эмоции, не переигрывая. Детка, твой голос не громкий. Он не идеален, но он настоящий». Клара вновь вошла в студийную кабину и мягко взяла Софи за руку. «Знаешь, Скарборо, это народная песня, ей сотни лет». «Мама поет ее часто», — ответила Софи. «Она говорит, что это колыбельная для мечтателей». Клара улыбнулась. «Может, поэтому твой голос так и проникает в сердца людей». В тот же день Клара отправила запись на приемную комиссию детского хора Крастерина. Она впервые слышала большинство этих слов, в то время как другие уверенно задавали вопросы, делились опытом с частных занятий и профессиональных выступлений. Софи молчала, держа свой блокнот на коленях. На его обложке были потертые края, а внутри — слова песен, написанные ее неровным, чуть наклонным почерком. Во второй день прошел мастер-класс по сольфеджио. Ученики повторяли гаммы, интервалы и ритмы, а преподаватель требовал точности, как дирижер на репетиции симфонического оркестра. Софи сбивалась, ее голос дрожал. После занятия один из учеников, мальчик в бархатной жилетке, прошептал, думая, что она не услышит. «Что она здесь делает вообще? Это же не конкурс деревенских ярмарок». Софи услышала, но, как и тогда в школе, не заплакала. Просто сжала блокнот и отошла в сторону. На третий день они пели в группах, и одна из девочек попросила, чтобы Софи не стояла рядом, потому что она сбивает. Тем вечером, в своей маленькой комнате с железной кроватью и белыми шторами, Софи долго смотрела в потолок. Она не писала домой, не жаловалась. Только достала блокнот и медленно, с замиранием сердца, открыла его. Страница с «Скарборо Фэр» была потрепанной,
почти выцветшей, и все же она тихо начала напевать себе, без публики, без учителей, просто чтобы вспомнить, зачем она здесь. В пятницу вечером в программу вошел открытый микрофон. Необязательное выступление для всех, кто хотел просто поделиться чем-то личным. Клара Йенсен сидела в зале в дальнем ряду. Софи долго колебалась, сидя с краю, вдали от остальных. Затем, не сказав ни слова, встала и вышла на сцену. «Я не знаю сольфеджио. Я не умею объяснять, как работает диафрагма. Но я знаю, что песня — это то, что живет в человеке. Я хотела бы спеть ее, ту, что поет моя мама. Когда мы уставшие, но все еще надеемся». Она закрыла глаза. «Are you going to Scarborough Fair?» И снова, как в той самой школьной аудитории, в комнате повисла тишина. Слова лились чисто, без напряжения, как тихая молитва. И когда она закончила, даже те, кто вначале смеялся, теперь смотрели молча. Клара впервые за эту неделю улыбнулась по-настоящему и прошептала: «Вот зачем мы здесь», ошеломленная. Она никогда раньше не слышала таких терминов. «Ты знаешь, у тебя голос сопрано или меццо?» — спросила одна девушка. «Я... я не уверена». «Ты никогда не училась вокалу?» Софи неуверенно улыбнулась. «Нет. Я просто пою с мамой». Этот ответ вызвал несколько взглядов, от которых она почувствовала себя как самодельная поделка в шоу-руме высоких технологий. Одна девушка по имени Элиза из арт-академии в Бостоне прошептала своей соседке: «Похоже, в этом году они выбрали не ту студентку. Последующие дни были нелегкими». На уроке гармонии Софи не успевала читать ноты. На занятиях по вокальной технике она часто отставала. Однажды она и вовсе забыла слова от чистого волнения. Старые воспоминания о насмешках в ее бывшей школе нахлынули вновь, как будто раны снова вскрылись. Однажды вечером Софи сидела одна на веранде общежития, уставившись на тусклый свет внутреннего дворика. Клара появилась тихо, села рядом и поставила между ними 2 чашки мятного чая. «Мне кажется, я не на своем месте», — прошептала Софи. «Почему ты так думаешь? Я не такая, как они. Я ничего не знаю о технике. Я из места, о котором никто даже не слышал». Клара посмотрела на нее мягко. «Софи, я тоже когда-то была девочкой из деревни. Когда я поступила в консерваторию, у меня была только потрепанная гитара и голос. Сначала надо мной смеялись. Из-за акцента, из-за того, что я не знала теории музыки. Но один профессор сказал мне: технике можно научиться, эмоций нет. Ты приносишь с собой то, о чем многие забыли, причину петь». Софи молчала. Она никогда не думала, что это может быть ее силой. Через несколько дней класс получил задание подготовить сольный номер для итогового выступления. Элиза выбрала сложную итальянскую арию. Другая студентка — номер из бродвейского мюзикла. А Софи выбрала старую кантри-песню «You are my sunshine», ту самую, которую ее мама пела, когда они шли домой под дождем, обняв коробку с несвежей выпечкой. Когда Софи пришло время выйти на репетиционную сцену, многие студенты удивились. Ни фонограммы, ни света, только она и ее голос, вновь поднимающийся в тишине, легкий, как дыхание, мягкий, как воспоминание, разливающийся по комнате. Элиза, сидевшая в первом ряду, перестала делать записи. Один из музыкальных преподавателей тихо выдохнул, как будто его отнесло в далекое детство. Когда Софи пропела последнюю строчку «Ты делишь меня счастливой, когда небо грей». Никто не сказал ни слова, но почувствовали все. Она напомнила всем в зале, зачем музыка вообще когда-либо трогала их. Консерваторский концерт проходил в Уиллоу-холле, историческом деревянном зале, вмещающем более 500 человек. В тот день в Остине моросил легкий дождь. Перед главным входом выстроились зонты всех цветов, а внутри царило возбужденное ожидание. Родители, музыканты, местные журналисты и даже представители агентств по поиску талантов собрались в зале. Софи Лейн стояла за кулисами, сжимая в руках лист с написанными от руки словами песни. Платье на ней было нежно-голубого цвета,
Его сшила школьная учительница, использовав две старые блузки, и подарила Софи. Волосы были небрежно собраны назад, а на шее висел маленький кулон в форме солнца. Единственный подарок, который мать когда-либо ей купила на ее десятилетие. Джоан, мать Софи, сидела в четвертом ряду. Она была в простом наряде. Волосы немного влажные от дождя, взгляд прикован к сцене. Она приехала на ночном автобусе из Лаха, неся с собой коробочку с пирожными и вышитый вручную носовой платок с именем дочери. Войдя в зал, она на мгновение застыла, увидев других родителей в костюмах и с дорогими часами. Но она не дрогнула. «Моя дочь выйдет на эту сцену», — подумала она. «И я встану первой ради нее». Концерт начался с классических произведений, впечатляющих номеров из бродвейских мюзиклов и мощных, прекрасно подготовленных голосов. Каждое выступление получало вежливые, сдержанные аплодисменты. Затем ведущий объявил: «А сейчас голос из Лах, Техас. Юная Софи Лейн с исполнением «Вы мое солнце». По залу прошел легкий шепот. Некоторые переглянулись, не ожидая ничего особенного от старой народной песни. Софи вышла на сцену, ноги немного подрагивали. Свет софитов ослеплял, все за их пределами было размытым. Она не видела ни мать, ни Клару, не могла различить взгляды. Были ли они полны ожидания или сомнения? Все, что она слышала, — это биение собственного сердца и память о дожде. «You are my sunshine, my only sunshine». Ее голос поднялся, мягкий, низкий, настоящий, как шепот прямо из сердца. Каждое слово Сафи не просто пела, она проживала его. Это была история долгих ночей без электричества, разделенного ломтя хлеба, объятия под дождем, когда мама пела усталым, дрожащим голосом: «Ты делишь меня счастливым, когда небо серое». Аудитория постепенно затихла. Родитель в третьем ряду положил руку на грудь. Студент-стажер прикрыл рот ладонью. Клара Дженсен, сидевшая ближе к задним рядам, подняла взгляд, губы сжаты, глаза блестят. И вот последняя строчка, на которой Софи задержала голос. «Пожалуйста, не забирай мой солнечный свет». Один человек встал. Это была Джоан. Она не аплодировала. Просто стояла, прижав руки к сердцу, словно говоря всему миру: «Это моя дочь, и я слышала ее всей своей жизнью». Секунда, другая. А затем зал взорвался аплодисментами. Они катились, как волны. Несколько человек вытирали слезы. Один журналист опустил камеру и протер очки. Элиза, та самая, что когда-то смотрела на Софи свысока, повернулась к соседке и прошептала: «Я ошибалась». Софи поклонилась. В этот раз она не дрожала. Она знала, ее увидели. Не за совершенство, а за подлинность. На следующее утро, за завтраком в маленькой закусочной на соседней улице, к ним подошла Клара с конвертом в руках. «Поздравляю», — сказала она. А академический совет собирался на экстренное заседание прошлой ночью. Они хотят предложить тебе полное поступление в годовую программу, начиная с этой осени. Перепоступление не потребуется». Джоан отложила вилку, по ее щекам текли слезы. Сафи тихо спросила: «Можно мне взять маму с собой?» Клара улыбнулась. «Если твоя мама — причина, по которой ты поешь так...» «Я думаю, для школы это будет честь». Спустя годы, во время телепередачи, ведущий спросил уже известную певицу и авторку песен Софи Лейн: «Какой момент изменил вашу жизнь больше всего?» Софи не задумывалась. «Это был момент, когда моя мама встала в середине зала. Когда никто не знал, кто я, она знала. И для меня этого было достаточно». Так завершается история Софи Лейн. С заднего ряда, к свету рампы. Из незаметного голоса, в сердце сотен, потрясенных до молчания. Если эта история хоть как-то вас тронула, оставьте комментарий. И не забудьте поставить лайк и подписаться, чтобы мы могли сохранять эти прекрасные моменты в нашем стремительном мире. Увидимся в следующем